Друзья, чтобы не говорили, один из первых ставлю данные тормозные колодки Курасай. Реально ставлю. Ну и, друзья, пару дней поездил на данных колодках и дисках. Вот оттормаживаемся. Скрипа нет. Здравствуйте, друзья! Вновь приветствую на своем канале. Как и обещал, немножко будем прокачивать штатную тормозную систему за недорого. Долго выбирал, какие тормозные диски поставить на Весту. До этого на первой Весте, как вы помните, это моя вторая Веста, да, на первой Весте была проблема, скрипели вот система ТРВ. Много чего перепробовал, тогда я остановился на тормозные диски Brembo и колодки Brembo. Там вопросов не было, в принципе, скрип пропал. Но сейчас тормозные диски Brembo стоят 22 комплект, да, опять же колодки пятерку, они есть, да, вот там же, где я брал вот эти, но вот эти комплект на порядок дешевле и тоже, говорят, не скрипят хорошо. Брал я Vesta Shop, он же Granville Shop, ссылочки на данные товары будут в описании, просто они чуть дешевле, чем Brembo, даже не чуть дешевле. Если Brembo 21, то это стоит комплект 5000 рублей, колодки вообще смешные деньги, намного дешевле, чем Brembo. Колодки новые, Курасай тоже поставим с дисками, посмотрим, как они ходят. Вот их каталожный номер. Выглядит, я посмотрел, неплохо. Давайте достанем. Вот так они поставляются. Оригинал. Говорят, сделаны по австрийской технологии у нас в России. Друзья, ну что, давайте поставим вот эти тормозные диски а-ля спорт. Автомобильные тормозные системы и тормозные колодки Курасай. Дешевые, посмотрим, как они отрабатывают. Некоторые говорят скрипят, некоторые говорят не скрипят. Ну, посмотрим, как будет совместимо вот с данными дисками. Потому что комплект Brembo, безусловно, он выгоднее и лучше. Но Brembo у нас стоит, диски Brembo стоят 22 тысячи рублей, колодки, как я уже говорил, пятерку. Ну и вот, друзья, родной диск у нас. Мы сейчас его снимем. Колодки здесь стоят Brembo. Немножко вот Brembo колодки с вазовским диском поскрипывают. Сейчас поменяем опять же тормозной диск, поставим с перфорацией, поставим новые колодки, не Brembo, и посмотрим по ощущениям. Brembo вот за полгода практически не износились. Тормозной диск, ну, небольшая выработка есть. Так. Ну и вот, друзья, колодки Brembo как выглядят. Немножко какое-то разрушение есть, но, наверное, не критично. Пробег на них около 5000 километров. Это у нас Brembo. Сняли тормозной диск. Сейчас будем примерять новый. Ну вот так, друзья, у нас выглядит вазовский родной диск. Здесь уже не прочитать, что производство. Небольшая выработка есть. Все сравнили с оригинальным диском, все размер в размер, поэтому, друзья, если у вас оригинальный диск кончился, можно вот поставить такой. Повторяю, можно взять крашеный, вот типа черный спортивный цвет, но это переплатите 500-600 рублей. Можно точно такой же диск, но не крашеный, с перфорацией, чтобы он охлаждался. Все размер в размер здесь подходит. В итоге собрали, поставили здесь, кстати, суппорт ТРВ. Кстати, это не вазовская, да, вот ТРВ. Изначально у вас будет ТРВ колодки, ТРВ суппорта и вазовский диск. Сейчас у нас вот такая конфигурация. Попробуем, поездим. Через неделю я расскажу именно отзыв про данные колодки и диски. Вот такое небольшое видео. Огромное спасибо, что посмотрели. Всем удачи и пока.